Поставил на двигатель кран дополнительный, шаровый. И шланчик сразу заменил. Китайский убрал, нормальный поставил. Здесь отверстие и пропил, чтобы его не проворачивал, он круглый. Вот за него держится. Вот так не проворачивается. Газульку купил от Квадрика. Я ее разобрал маленько, тут подточил, а то ход маленький был, побольше. Это выкрутил тоже. Вот так вот нормально. Ничего не достает.